И всем привет! Буквально позавчера вышло обновление в Сиреноголовый Наследие. Ну, то, что еще давным-давно там вышло обновление с Лонгхорс. Там переделали ее способку обнаружения вместо дэш. То есть наоборот. Теперь у нее там дэш, и она может дэшить вверх. И сейчас вышла обновка. Боже, пожалуйста! Можно теперь нажимать на кнопочки Сиреноголового. Там будут способки, умоляю. Да, наконец-то! Иначе там был баг, то что вообще способностей не было. Бросить. Что за бросить? Ема! Вау! Ну, давайте посмотрим. Крейг это дорогу делается. Я ничего не изменилось. Почти что нас посыпали. Давайте. Сейчас на человечка. Бам! Блин, не попал. Иди сюда. Я Сиреноголовый, ла-ла-ла. Убежать попробуй, да-да-да. Стоп, а если я у воды сделаю? Не получится. Передальну. Слышь, еще от Сиреноголового. Это было странно, но я попал. Может быть, оно само кидается в меня? Бам! Как они улетают. Ну, давайте сэндвичок подкроем. Иди сюда. Давайте брошу. Бам! Блин, не попал. Интересно, как ты выглядишь? Иди сюда. Ну и нями. Ладно, давай теперь попробуем на картонкете. На нем что-нибудь изменилось. Так, взять было. Тоже было. Растягивающая рука была. И прогресс был. Может быть, добавили какие-то новые анимации. Оно теперь по-другому выглядит, да, оно по-другому выглядит. Взять, взять. Ну что за фигня? Резать. Теперь попробуем на Лонгхорс. Да, дайте на Лонгхорс. Так, сприн. Зачем было переводить дэш, я не понимаю. Давайте
поменялось? Нет, ничего не страшно, они будут по мне стрелять. А вот забрать поменялся? Чего не говорит? Так, я Воу! Я же мог удалять. Удалять. А не удалять. Еще раз давай. Да, я всегда могу удалять. Отдалять? Да что за фигня? Теперь давайте на спецназовца. Так, поменял. Теперь посмотрим. Наша такая. Может быть, деньги сиреноголового когда-то. Прокачка. Там еще еще себя. Ну давайте посмотрим. Эх, я-то думал. Ну ладно. А может протереть? Нельзя. Так уж хотелось. Так. В принципе, ничего не изменилось. Так, строили они на герне. Так, убивали сильнейшие. Стой, а построить изменил, что ли? Жалко. Давайте посмотрим на ученого в молоке ученого. Так, барит это я взял, фонарик был, построить. Что? Зарядчик? Что? Что делает перезарядчик? Что за... Видимо, пульт тоже будет включать. Что это? Не издевайтесь? Получается, тут не написано. Жалко, но если перезарядчик, то он перезаряжает все пистолеты, которые есть у людей. Ну и за что тут класс Д, а не простые люди? Что за фигня? Это же не себе, а Тревор Хендерсон. Это разные вещи. Ну ладно. Желайте в ночь. Желайте в ночь. Ну, в принципе, на этом одна. Вот. Класс Д. Стоп, а если... Я играл за ученого, я знаю, что это дрон. Ты, если у человека есть он, то ты бессмертный. Он тебя тоже лечит, очень сильно. Вот, давайте посмотрим.
Я умнее. Я лучше. Я лучше вас. Не спрашивай. Не спрашивай. Не спрашивай. Ну, добавлю. Так уж и быть. Да, я бот. Да, прыгаю. Так, смотри, что у меня. Уже запутался. Ну ладно, я думаю, на этом будет заканчиваться данный ролик. Ну а вы подписывайтесь и Ставьте лайки. Да. Ты тоже подписывайся и ставь лайки. Ну, а мы... До свидания. Не туда. Вот сюда.